Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра 21.15 відбудеться матч лізі Чемпіонів. Третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, матч відповідь. Слово у себе вдома на сьогодні тегельне поле. Команда буде приймати казахстанську команду Кайрат. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Слован. Про Кайрат, а давайте, друзья, про все мы с вами будем говорить по порядку. Друзья, давайте взагалі то подивимося на имовірность, на порогу. 59% считают, что переможет Слован, 19% считают, чи Кайрат, то 22% считают, будут экстратаймы. У первого матча нагадающий Кайрат 6 серпня. Команда здобула минимальную перемогу 1-0 в родных стенах. Команда обыгрывает на 1-0. Ибрахим на 65-й клане матча отримав черную картку. А сад да, это а Садпаев, да, на 90-х матч матча с пенальти вырывая перемогу. Неимоверно талановый футболист, кого подписал, кстати, до Челси. Достан да, Садпаев, молодой, восхитительный футболист, Неимоверный талант у этого футболиста. И просто, просто неимоверный Кайрат. И Сатпаев, правде один из лидеров команды, принес своей команде перемогу. Над словом, 1-0, минимальная победа. И она дуже важлива перед матчем поведен на выезде. А, давайте поговорим за про Слован, да, про Карат. Слован это словацкая команда, яка стала чемпионом в своей краине. Команда набрала 72 очка в сезоне 24-25 за 32 матча мая. Четыре поражения, шесть ничьих, двадцать две очки команда набирает и чемпионом. Чемпионы Словачини, до их чемпионат называется «Фортуна Лига». В сезоне 25-26 мы видим, что команда слоун уже провела два матча, и мы в своем пассиве 4 очка. Видим, 4 очка у Слована, одна ничья, одна победа. Как раз-таки шпорт 4-1, дайте в родных стенах своего соперника. Кроме друзья, команда еще играла же турнирским полисием, турнирские расписала ничья 1-1 с украинской командой. Uh, было поражение от команды Висла Краков, но это был товарищеский поединок. Была вот такая поразка. Uh, в друг за другом, другом квалификационном раунде удалось пройти uh, своего соперника uh, команду «Зринский». Uh, по сумме двухматчевого противостояния uh, за рахунком 6-2. Команда снова проходит дальше. В родных стенах команда разгромила uh, Зринский со счетом 4-0. На выезде была ничья 2-2. А, ну и чемпионат расписали с командой Татран Преша в ничью 2-2 в чемпионате своем а, Фортуна Лига, да, в чемпионате Словачьей, да. 4 очка после двух поединках и, в принципе, слово не пана команда на сборах вылетала. Да, было по разу до 4-1, а вы разгромили 17-1. Вы бачите, было у вот, перемога. Ну и поразка вид Кайрата. Кайрат промагая. Слава на 1-0. Голда останется от Паева. Принес казахстанской команде перемогу. Хочу снова таки матч был нелегким. Слава Были моменты, но а вот Ибрахима, он еще допомогло. Но все по делу, Кайрат на ту перемогу наград. Вот. Ну и завтра матч Витповедь. Дуже важный матч для Кайрата. Ещё а, сказать про Кайрат, то команда, бачим, это да, казахстанская премьер лига Первая позиция, 43 очка. А, за 19 матчей Витповедь на 2 поражения, 4 ничьих, 13 перемог, 39 забитых мяча, 14 мяча пропущенных, плюс 25 забитых и пропущенных. Команда Кайрат а, на первой позиции. Команда ВПРД Стану на 3 очка, и, да, при этом такие остальные есть еще игра в запасе. Э, Но ну, а при этом такие кайрат э, на данный момент э, команда занимает первое место. Э, ну и вот еще берем сезон 24, да, ось, там, знаете, у них 5, например, вот, если он там 24-25, в них такого нема. вон играют конкретно один рик вот, э, просто, сезон 24, просто, сезон 25. І, кстати, у них то, відповідно, чемпіонат скоро десь да завершиться, друзья, друзі. Тому що Казахстана завершится в кінці 25 -го года. Возь. Ну, еще берем 24-й рик, ту кампанию, Кайрат выиграв на, на один, ну, друзья, на один за какой пункт. команда выпрыгнула стану, стала чемпионом Казахстана. А, ну и зараз команда такой же, за чемпионством, 43 очка, есть зараз перевага, да, игра в запасе есть в основном, но в будь ликовый пункт. Мы пока мы констатуем а, той факт, что э, сами Кайрат зараз занимается на первой позиции, а, ну поведу, а другую позицию. Это интервью моя. Еще когда то про Кайрат, эта команда я забыла, что то есть просто какие знает, не знает, это просто невероятный камбэк. Э, до Кайрату, Лиги он квалификационный раунд, матч 1 6 2 поразка разке 2-0. И сдавалось, друзья, еще все. Команда програла 2-0. И сдавалось еще шансы. Ну, шансы-то вы не -то завжди поразка 0-2 на выезде. Потом, друзья, Кайрат включается садпаев, отпаяем Жоржиния Гранко, забивает три мяча в первом тайме. Кайрат громит Куб с 3-0 и по сумме двух двухматчевого противостояние со счетом 3-2. Кайрат проходит далее. Ну и, друзья, да, в принципе, команда неплохо себя показывает да, в своем чемпионате. Если приходят последние матчи, Дречи Олимпию а, Олимпию Любляну. початку Дыречи Кайрат прошел по сумме 3-1. А потом уже Кубс прошли. Тут они прошли дуже сильную команду Олимпию Любляну, которая, до речи, друзья, проходила э, Житомирская Палесия э, Рик тому назад э, в квалификации Лиги Конференции. То есть команда, вообще-то, сильная. Вот, Кайрат ее прошел. Потом прошли э, Купс, э, расписали ничью. Скайсар 1-1. Э, Табол победили 3-1. Э, ну вот, да, вот, разгромили как раз так Купс, да. Другой серпня улетал 1-0 и победил над словом 1-0. Дуже важного был И Кайрат идет. идет Кайрат. Э, Видповиден на слово. Идет на слово Анкайрат, и команда в потрясающей форме, в потрясающей абсолютно форме, находится молодой, молодой человек э, Сатпаев, э, на ему верят, он талантливейший фут, футболист, абсолют, абсолютно талант э, у этого молодого человека, и, э, видпелен, друзья, да? на что год Челси покупает, но абсолютно же не зря, да? А лондонцы разглядели талант э, у этого молодого человека, да, Стана Садпаева, да? Ну, невероятнейшие футболисты, невероятнейшие таланты. И э, те, кто хочется знать, друзья, побожат все самое наикращее. А тем футболисту, а, у Кайрата еще матч против Эльмая потом идет суббота, субботу, 16 числа. А в будет упадку -ка у Карата будет квалификация. Вось, Кайрат, я к минимуму уже лигу конференции команда гарантировала. Это, uh, друзья, к минимуму. Лига конференции же гарантирована. Команда идет uh, в Лигу чемпионов. Команда уверенно идет. Команда прошла Олимпию Любля, но команда прошла Кубс. Да, все матчи было очень дуже, дуже важки, а команда идет. У команды все выходит. И уже есть перевага над Слованом 1-0. Але, друзья, завтра матч. Завтра матч Словакии. Э -э -э, Зачем еще Слован до да, фаворитов. Он играет в дома. И Слован, на самом деле, команда довольно-таки неплохая. Команда, которая э -э, играла в Лиге Чемпионов в том сезоне, в э -э загальном групповом этапе. Тоб То есть команда, на самом деле, очень-очень такая неплохая. Зачем еще карата будет важно, Но команда, друзья, имеет перевагу и Кайрат, конечно, еще будет делать все возможное, да и невозможное, чтобы втримать эту перевагу и пройти дальше, пройти в плей -квалификацию Лиги Чемпионов. А, я считаю, шансы есть. Шансы, они, друзья, есть. Зачем еще в казахстанской команде? Чего, друзья, чеку я завтрашнего поединка? Я учикую эм, хорошего футбола. Вот прям, знаете, хорошего прям футбола интересного футбола. Вот, я, друзья, очекую прям хорошего матча и вид Слована, и вид команды Кайрат, и, в принципе, да, слова, словакам, да, господарям, да, Словану потребно будут тики перемогаты только перемога потребна слово, но інший сценарии просто напросто команду а, не по потребно только а Кайрат зачем еще влаштуя, ничья, да? Кайрату главное просто не проиграть завтра. А, вось, э, да, словом больше думаю на мячи, словом больше атакует. Кайрат стремится соперника, играет на контратаках и намагається забить гол. А, Ще, друзі, мені серце підказує. Друзі, во що мені підказує серце? А, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють завтра. Знаєте, я думаю, що обидві команди голами обміняються. І знаєте, а, перша моя думка, якраз -то це обидві команди заб'ються. Це моя перша думка. І знаєте, друзі, ось друга моя думка, кому я все-таки віддаю перевагу, ось кого я бачу, друзі, хто пройде далі. Друзья, кого я, друзья, бачу в э, плей-офф э, квалификации, да, Лиги Чемпионов, э, Слован. Что-то таки кайрат. Э, знаете, друзья, я бачу в наступному раунде квалификации Лиги Чемпионов в плей-офф. Э, я бачу команду, э, кайрат. Еvidently, приравного гостям, э, знаете, команда поймала кураж, и я думаю, еще все-таки команда на кураже и если команда ловит этот кураж, я думаю, что, что в принципе их уже э, не зупинить. Я думаю, что тут все-таки Кайрат не проиграет. И думаю, что мне еще почему сердце вот так знает, предсказывает, что в основном сейчас матч команды распишет какую-то ничью. А там с счетом 1-1 и по сумме двух матчей противостояния. Я думаю, что Кайрат пройдет все-таки далее. Вот знают друзья, но мне сердце предсказывает так, что самое... Кайрат пройдет дальше и выйдет в плей-офф квалификации Лиги Чемпионов. И вечер сердце и побожай Кайрату тики успехи в матче против Словно Кайрат добра, вам, друзья, вечер Гусерц, сердце. Бажаю, добра, бережит ЦБ, и главное, друзья, бережит ЦБ и справде. Бажаю все наикращего, наиглавное быть счастливыми людьми, всем до побачения, всем до новых встреч, друзья, пока.